Перешел с Android на iPhone. Что делать? Один из заказчиков задал вопрос. А что если в семье разные операционные системы? Управление умным домом можно осуществлять разными способами. Приложение — это всего лишь оболочка. Она может быть как на Android, так и на iPhone, часах, либо планшете. Разницы нет. Это как обои на рабочем столе. Это можно поменять в любой момент. Точно? Да, справимся. Сколько понадобится времени, чтобы поменять одно приложение на другое? Сроки переустановки приложения — это вопрос перепрограммирования. Занимают от 1 до 2 суток. Подписывайся на наш канал, ведь технологии ближе, чем ты думаешь.